дорогие наши ребята, дорогие наши военные, э, моряки, ну всех, кто сейчас в Крыму и там стойка стоит э, за, ну на страже нашей украинской земли. Я немножко волнуюсь, извините, но я хочу, чтобы вы знали, э, я из Кривого Рога, я для вас написала стих, чтобы вы знали, что мы вас поддерживаем и мы за вас переживаем и моремся. На страже украинского народа стоять сейчас вам очень нелегко. На суше Крыма, в Черноморских водах мы с вами мысленно, хотя и далеко. Чужими вы окружены войсками, стоите гордо, не предав присягу. Ребята, вся страна гордится вами за вашу стойкость, мудрость и отвагу. Мы молимся за вас, переживаем и шлем привет со всех концов страны. Вы вы стоите, это твердо знаем. Земли украинской достойные сыны. Спасибо большое. Ваша Светлана Александрова. Я за вас молюсь каждый день. И все мои друзья, все мои знакомые. Я думаю, что вы выстоите. Спасибо.